День адвокатури сьогодні давно вже кожен з нас знає, що непогано бодай трохи знати конституцію України і, хоч поверхах, ознайомитися з новим карно-процесуальним кодексом, варто бути самому собі юристом, аби вчасно змогти дати відсіч протиправній поведінці проти себе ж. Юрист Євген Ласовський сьогодні в нашій студії щоб довести цю істину, яку ж в нашому ефірі колись і висловив. Євгене, доброго ранку. Доброго Добре, утрата напередодні новорічних на свят з'являється безліч продуктів і червона крапо 30 гривень і гірлянди, в якості яких ми не можемо переконатися. Але потім вони спалахують. Як себе е, клієнт магазинів покупець може захистити? Ну, для початку всіх колег з праздником днем адвокатури і граждан України з днем адвокатури, щоб кожному в житті було легко жити, і адвокат все-таки мог просто з ним бесідувати. Uh -huh. Это з праздником. А по поводу питання... Вопроса... Ответ один. Дело в том, что на самом деле статистика показывает, что на протяжении всех лет существования нашего государства проблемы с пожаробезопасностью и когда погибают люди от того, что гирлянды и другие светотехнические приборы не работают правильно эта тема постоянна. И проблема кроется в одном: что преследование граждан, которые продают некачественные товары, до сегодняшнего дня реализация, соответственно, данных досудебных расследований, было немного. Поэтому здесь... Это выпадки возможно, и достаточно, но люди не свертаются до суду с такими заявлениями. Абсолютно верно. Тут проблема еще и людей. Так? Тем более, хочу отметить следующее, кратко и конкретно. Что доказать, что светотехнический прибор был э, неправильно в данном случае изготовлен, неправильно инструкция по его... При... Достаточно просто. Мы не говорим mm -hmm. о каких-либо глобальных вещах. Mm -hmm. Поэтому и даже в тему по-новому УПК, где обязатель... обязательно заявление гражданина будет внесено в единый реестр досудебных расследований, это факт. И... Уже отказа, как такового, но по-новому УПК не будет. Данное заявление будет принято и будет рассмотрено и будет расследовано. Uh -huh. Поэтому я прошу о следующем. Дабы за счастье наших детей и близких, если какие-либо у вас существуют, не только, не дай Бог, какие-либо проблемы, которые уже возникли, посягавшие на здоровье и жизнь граждан, uh -huh. но если даже вы видите некоторые косвенные моменты, что вам вызывают подозрения. На например, если работаем. вы, например, покупаете какой-либо предмет, вам не выписывают, например, гарантийный талон. Uh -huh. Вы видите, что продавец зато случае, возможно, не имеет лицензии на посуществление торговой деятельности. А ежи, вы знаете, что она продается. Как да, судьба, вы знаете, я ни в коем случае не ратую за то, что было увеличение количества заявлений mm -hmm. сотрудникам правоохранительных органов, но в данном случае, вы как добропорядочный гражданин, для вас это будет стоить ровно 5 минут вашего времени, но вы Просто должны это сделать. И если факт подтвердится, количество данных вот таких продаж оно уменьшится. Другого пути каких-либо советов угу. не существует. есть Но... только наша активность может пришли до того, что вырубники в недобросовестных будут притягиваться. Да, Таня, вы крайне. абсолютно правы, потому что когда придет один человек, будем реалистом, это одна ситуация, нет резонанса. Но если за вечер, за неделю праздников, ну, когда особенно насыщенно придет 50 человек и 100 человек, однозначно данная проблема будет рассмотрена, соответственно, и органами ну, дознания. Но мы знаем, Евгений, что на предыдущий свят люди вообще не хотят связываться с законом, они купают червоную икру, она какая-то плохо просто выкидают. Не делать вы этого. Вы знаете, на самом деле нет еще, скажем так, извещения граждан о том, какое количество, например, некачественных продуктов или светотехнических изделий привело к смертям людей mm -hmm. и к гибели детей, например. Поэтому, понимая, что следующий, если вы не обратите внимание, будет возможно когда-нибудь ну, смерть кого-либо, кого вы даже никогда не знаете, так. вот только благодаря этому принципу необходимо немножко потратить своего времени и приложить эти документы, предложить светотехническое изделие и все-таки обратиться. Так, Евгений, про слово аксиома вам нагадал, абсолютно все мы в жизни связаны. На жаль, не завжди за свои же гроши мы отримаем належный сервис. Особливо прикро, когда за чьюсь недбалість можно заплатить власним життям. Герой нашего наступного сюжета зіткнувся с халатностью робітників однієї из Стео, чи можливо захистити свої права і довести провину техперсоналу? Дивимося далі. Віктор Сердюк нещодавно поміняв колеса на авто, витративши три тисячі гривень, і подумати не міг, що незабаром доведеться викласти ще, щоб виправити недоробки СТО через день-неділі їхав, Сильний шум відійшов. Я думав, спочатку вихлопна труба. Потім понял, що не так остановился, і в момент остановки відлетіла заднє колісо. Дякувати Богу, ніхто не постраждав, адже колесо відлетіло у момент зупинки машини. Перевірили решту коліс і виявилось, ті теж трималися на чесному слові. Тож Віктор вирішив розібратися із СТО. Що ж за сервіс вони надають? Приїхав юрист, який сказав, що кто-то где-то мені відкрутив колеса і пытался їх український. Машина стоїть в гараже или на моєму предприятии охраняемом. Я понес определений ущерб матеріальний, возместить его, його, хоча б його они предложили... Золотую карточку. Приїхавши іншого разу вже з пресою, постраждалий також не отримав розуміння від директора СТО, який не схотів прокоментувати ситуацію. Ось директор, не просто. Ну, я согласен. На вашем вопрос. предприятии, к вашему предприятию претензии вы претензии в... вы выставили, прячетесь. Вам колеса прикрутили, вы за это расписали. Я не, не знаю, за что я расписывался. Ну, как вы не знаете, вы берете кредит в этом банке. Я, я это на, на чистом листе, листе расписался, листе. на чистом на листе расписался. чистом листе это журнал, там не может быть чистый лист. Тем более там до вас были люди. Вот, покажите, покажите нам этот лист. Віктор каже, якби колесо відлетіло на повній швидкості, він просто міг би загинути. Але натомість вибачені компенсації від відкривника має одні образи: мовляв, твоя машина, ти і винен. Зросли чоловіки одмами. Покажіть, то по просто грамо з такими ситуаціями власники авто стикаються доволі часто, каже Віктор, згадуючи приклад життя. Та за словами юристів, до яких він звертався, довести провину шиномонтажників майже неможливо. Отже, ми почули, чоловік звинувачує, його, відповідно, власник із того звинувачує. Вам колесо прикрутили, ви розписалися. Тобто, в принципі, розумію, людина розписалася, але ж вона не розуміє, як мають прикручуватися колеса, щоб вони не відпали. Хто тут винен в цій ситуації? Таня, ми отримали дуже складний і дуже mm -hmm. серйозний питання, який... Але таких, спе... Женя, на дорозі вот, валяються вот буквально. Ось, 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 що похожих питань мільйони. Тому, ви знаєте, я думаю, що я або мої співробітники, адвокати, колеги, в даному випадку, якщо провести процесуальний ряд дій Вины и исходим априори из того, что вина была, и все-таки колесо не закрутили. И в данном случае есть какие-либо доказательства. Вы знаете, на самом деле, если таковой факт был процессуально, начиная с работы соответственно свидетелей со свидетелями, и, соответственно, опять-таки, новую ПК это позволяет сегодня проводить и соответствующее собственные собственное расследование. Вы знаете, перспектива есть. Конечно, я не вижу многих фактов, которые можем, там, видеосъемка, например, кто и был с этим человеком в автомобиле, был ли кто-либо свидетель, кто в данном случае видел, да? Что он мог делать? Давайте так, наперед, наперед забегающий для новых таких потенциальных да. жертв, что мое делать? Вот отпадает тебе колесо. Что ты можешь делать? Вы знаете, начнем априори с другого. Конечно, то, что мы зафиксируем, что отпало колесо, оно к нам очень многого не даст, самого факта в данном так. случае что случилось но для того чтобы мы были с вами спокойны приезжая на какой-либо сервис мы должны с вами с точки зрения наших нормальных отношений между сервисом и нами потребителями понимать что в данном случае очень многие станции технического обслуживания установили камеры видеослежения угу. за соответствующим процессом замены каких-либо ну, узлов и агрегатов. Так. но Учитывая, что уже если данный факт совершился, действие должно сопровождаться следующими фактами, конкретными. Так. Если колесо отпало, или, не дай бог, вы получили в аварийную ситуацию, ни в коем случае не пытайтесь что-либо изменить, если вы уверены, что данные действия были совершены каким-либо лицом на вред вам. Так. Специально или не специально, уже вопрос, вопрос другой. Поэтому, первое, зафиксировать. Второе вызвать сотрудников правоохранительных органов, которые должны в данном случае зафиксировать какое-либо нарушение ПДД, аварию. И в данном случае очень важный момент советую, потому что когда существует какое-либо ДТП, многие фиксируют факт ДТП, но на многие вещи, потому что сотрудник э ГАИ, он не обязан, он не эксперт фиксировать ну, все данные мелочи, если вы там именно однозначно. И если у вас поврежден, например, какой-то там карданный вал, э отпало кольцо, конкретно указать в присутствии соответственно, На свідцілі, що вирвана прозвісти відеосйомку yep. і підписати зараз, в цій ситуації, коли вона вже сталася, людина може яким чином відшкодувати збитки, був ризик для її життя. Абсолютно верно. И считаю, что можно, потому что цена жизни всегда дороже стоимости работы каких-либо адвокатов. Единственный момент вызвать сотрудников правоохранительных органов, зафиксировать правильно в данный совершившийся факт, однозначно сразу привлечь адвоката и работать однозначно по горячим следам, не затягивая ни в месяц, ни два. Потому что люди, которые вам делали данную процедуру, они могут уехать изменить место работы, все необходимо проводить в ближайшее время после совершения данного факта. Если уже месяц, или несколько дней, Это уже достаточно проблемно. Угу. Люди, понимая, что совершился данный факт и зная об этом, будут менять. Возможно, будут менять, дабы спасти свою репутацию, спасти свою ответственность. Уйти, точнее говоря. Но мы видим, что в сюжете они поводились довольно уверенно и кивали на всю людину. Татьяна, ведут Дуже себя депенно. уверенно до того момента, пока нет получения какой-либо доказательной базы. А я вот говорил, если будет хотя бы получить Начало какой-либо доказательной базы ситуация поменяется. Насколько может затянуться процесс, и насколько дорого это может коштовать этой человеке? В среднем, для того, чтобы правильно провести данные действия, приготовиться к суду по работе с уголовным, ну, возможно, да, с заявлением так. в милиции, это, как минимум, может быть, и до полугода продлится. Ясно. Півроку, и, стоимость, але, власне... и стоимость, если в среднем будем считать, что даже в месяц, ну, пока средне приближенно, так, так. это достаточно серьезная цифра, которая для данного гражданина может стоить там, и 5, и 10 тысяч гривен, угу. и 15, в зависимости угу. от... Але, власне, Евгений, мы помним, розмови, що на кону його життя цього вот, чоловіка і на дороже. кону життя інших людей, які будуть звертатися до цього СТО. Отже, юрист Євген Лосовський сьогодні перелічив основні моменти, в яких можуть порушувати наші права, і пояснив, як поводитися. Але окрім того, що нині день адвокатури, 19 ще й міжнародний день допомоги бідним. Тому нас зацікавило питання, кому нещодавно допомагали кияни, і який рецепт подолання бідності мають.